нет, так ладно, извинись, чертила, аспагань вызывай тебя, чёрт. Помогите, спасите, убивают, пошёл нахуй, тварь, я тыкну тебя в лицо в глаз. Хорошо! А блядь, нахуя, нахуя, нахуя! И с Таусом. Он здесь уже стоит, оказывается. Меня хуй в кровати вылетит! Засай! Слышь ты, ксуй кроватный, подкроватный чисто. Осуждай максимально такие высказывания! Я максимально осуждаю такие высказывания. Иди нахрен под свою кровать, обратно под шконку, клоун. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Сидит черт шконочный. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Клоуна надо нахер. Кто я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Усатый, зацени, ща ебану как Мияги. Сердце забрала на небо лупили звезды. Ну почти, почти. Немного не дотягиваешь. Свобода без тебя, я в кандалах, как негр пидорас. Я максимально сразу сказал, что огрызок какой-то комнатный, максимально. Осуждаю, максимально сразу сказал, что клоун чисто, сразу огрызок. Бесталантный бездарь, чисто максимально осуждаю такие высказывания. Сразу сказал бездарь, ничего у тебя не выйдет, максимально осуждаю такие высказывания клоуна. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна на донатера. Гипер, ультра, мега, жестко осуждаем. Я походу не знает, но бот интересно, спрыгнет, обучили бота или нет? Сейчас. Ну да, меня же спасать не надо. Блять, зачем я вышел из него? Бля, я знаю, где он, но здесь на меня напал Гандон, я знаю, где он. Зачем меня гонял обезьяна, сука, блять, сучонок. Ну вот прям вот так, чтобы жопу рвать, ну я хрен его знает. Ну бот не спрыгнул, да? Гляну. Спрыгнул, бот! Спрыгнул, жопу рвать. Под конец будет. Я кофе там работаю, я белорусский китайца, блядь, смотри нахуй. Ты хуй попадешь по мне. Раз, нахуй. Двоечка сразу залетает резкая, блядь. Блядь, я вообще не понимаю, что с ними. Пидорасы. Осуждаю максимально такие высказывания. Ты монетку. Тебе пригодится. Ты слышишь, сосалка комнатная? Что ты вообще делаешь? Это не смешно нисколько. Максимально нахрен осуждай, иди нафиг отсюда, максимально осуждай, дура змеиная, максимально гиперультражестко осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю, засуждаю, переосуждаю. Сидит, чепуху какую-то несет, максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем. Слушай, ай, да ладно. Задрика не смотрит. Здорово, Малдер, в общем, сейчас пришел со школы. Сегодня у нас для всех седьмых классов контрольную сделали по русскому языку. Ты мог, ты слышишь, свин. Благо у тебя сейчас Стримчанский был подрублен, решил тебе задонатить. Благо у матери, вот, 205 рублей было на донат. Что, дурак, маме верни деньги. Негр пидор. Осуждаю максимально такое, максимально осуждаю такие высказы. И нахрен отсюда сейчас бы мамуля твоя бы слышала, в детдом нахрен сдала бы. Максимально осуждаю такие высказывания, еще и последние деньги ворует. Клоуняра на донатере. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Чтоб маме цветов бы купил, хоть приятное тело, так мать плачет, чисто бездарь родился. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю, еще и вор.
максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Этот час не настанет. Я напомню, что Валера когда-то снимался в порно, где у него была кличка Бабай, потому что он все время сидел в шкафе. Ну или потому, что он любил ловить маленьких детей. Иди нахрен отсюда, максимально осуждаю такие высказывания, не поддержу. Ты совсем неадекватная, что ли? Сидит чисто бабайка на донате, я максимально осуждаю. Блядь, чё, блин. Да ты слышишь, в шкафу чисто сидишь запертый, клоун. Я думал, это сейчас не осуждает. Осуждаю максимально, осуждаю. Максимально осуждаю, засуждаю такие высказывания. Привет, пидор. Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Ты слышишь? Ксайсос, максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Клоуна на донате, максимально осуждаем и не поддерживаем. Валер, как не зайду к тебе, ты вечно орешь, когда... Максимально осуждаю и не поддерживаю такие гнидские высказывания от клоуна. Максимально осуждаю. Лешего осуждаю. Кикинова осуждаю. Водяного осуждаю. Бабу-ягу осуждаю. Так я понял. Малдив, это Кощей Бессмертный. Гена Хмурого сгнили, он себе иглу в яйцо. Ты дурак? Что ты не осуждаю максимально? Ты совсем не здоровая, что ли, такое нести вообще? Сидит чисто чахлык. Реально ксуидалак на донатере. Максимально осуждаю такие высказывания. Этот час не настанет. Делай громче, ставлю пидору. Осуждаю максимально такие высказывания. Шалом вообще отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания. Не поддерживаю. Ты слышишь, глиста комнатная. Сидит шпигот чисто клавиатурный. Шалом отсюда, уплыла отсюда и дорогу забыла. Сидит реально какая-то кикимора дурная. Максимально осуждаем такие высказывания. А, ну тут невезение чистой воды. Ты что, мою мать оскорбляешь? Подумаешь, 205 рублей спиздил на донат? Всем чатам. Нельзя вообще, Варёв. Осуждаю максимально такие высказывания. Пшла вон отсюда, чертила неадекватная. Максимально осуждаю такие высказывания. Мол, этот час не настанет. Шлёп. Ты злой такой на меня, как нет. Осуждаю максимально, никто не слышал. И скипаю сразу же клоуна. Максимально осуждать. Я не говорил, ну какие треки, блин. Ну какие треки. Если ты усатая вафельница... Ты что несёшь вообще? Вафельницу свою закрыла? Осуждаю максимально, легендарная ксуйня чисто на донатере. Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Понимаем тебя, шерстяной пидорас. Осуждаю максимально такое высказывание. Я максимально осуждаю я тебя. Привет, Малдер, ты под мешка ошиблась. Просто непонятно, что там происходит. То ли короче, то ли пидоры. Осуждаю максимально я. Осуждаю максимально я. Я не успеваю. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. А ты следуй за мечтой, сынок, будь как герой DC. А хочешь пидорский костюм носить? Носи. А я хотел быть как Саша Белый, не ходить в плаще, тусить братву и ездить на... Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Как же вы достали? Вы совсем умалишенные какие-то, кто-то ставит говно. Кругом все пидорасы.
Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Думал, этот час не настанет. Я тоже думал. Привет, я пришла с Ютуба. Уже неделю захожу на твои стримы. У тебя очень классные и интересные ролики. До этого даже не знала, что такое Твич. Но все равно смотрю только тебя. Алька правда пишет, что ты на чушь на балконе, потому что жена спит с негром. Я максимально осуждаю такие высказывания! Ты чё чертила неадекватно? Максимально осуждаю ту маромойку на донатере. Сидит швабра чисто на донатере. Максимально осуждаю. Да максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю. Переиграл бедлана. Да максимально осуждаю такие высказывания. Бля, реально поехавший, я сейчас следить буду и нафиг все скидывать. Отказно. Благодарю. Малдиаер. Привет, котеночек. У меня к тебе вопрос. Знаешь, как правильно начать считать биды? Бидерас. Да, осуждаю максимально. Минус 200 у клоуна. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Тебе пригодится. Не пьющий пей. Я максимально осуждаю тебе такие высказывания. Ну там сейчас обилкой схватит. Осуждаю! Максимально осуждаю такие высказывания и поддерживаю. Конечно. Благодарю. Держи еще, мой друг. В поддержку негров. Осуждаю максимально такие высказывания. Пшла вон отсюда. Сидит чисто профорсетка на донатере. Максимально осуждаем такие высказывания. Я думал, этот час не настанет. Валерчик, привет. Я так по тебе скучала. Чуть как-то скучно у тебя на стримах стало. Никто не шутит про твою обезьянью морду. Грустно даже. Ты слышишь, обезьяна на донатере? Что ты несешь? Я вот выиграл вчера... Осуждаю максимально такие высказывания, сосалка комнатная. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Ну реально клоун, просто черт, максимально осуждаю эту сосалку. Так, надо эти подхармить. Благодарю. Как раз таки. Так. Мой любимый стример, подруга. Какой сессия. Так, сейчас. Мне... Осуждаю максимально такие высказывания. Черт, внезапный. Пшел он отсюда, чертильник неадекватный. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания клоуна на донатере. Гипер ультра мега жестко. Благодарю. В каких единицах измерения считается подкаблучное число Валерки в куколке? Осуждаю максимально такие высказывания. Реально же клоун на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Держи монетку. Тебе пригодится. Перед играл, смотрел, что ты пил. Осуждай максимально, осуждай максимально, осуждаю максимально. Максимально осуждаю и не поддержу клоунягу на донатере. Бля, на доме. Я максимально осуждаю такие высказывания и поддерживаю. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Так, давайте фейканем. Здорово, Валерьяныч, как дела? Крутая футболка, кстати. Здравствуй, здравствуй. Вчера на рынке такую же купил себе за 150 рублей. Ну, в зал ходить. Но не в этом дело. Короче, нашел себе девушку, наконец-то. Наконец-то. Хоть я и женат, но это не важно. Ну, сюда! Сегодня... В смысле не важно? В смысле не важно? Осуждаю. Есть сок. У нее зубы молочные просто. Ты что, совсем неадекватная? Максимально осуждаю такие высказывания.
дурачок неадекватный. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Сидит молочник чисто на донатере. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаем. Но благодарю. Ебать не удивлен, что такой на майкле, такой долбаеб соси хуй, и дальше даун и сам ты быдло ебаный. Ну и что, осуждаем максимально, пошла вон отсюда, быдло комната, пошла вон отсюда. Черт галимый, максимально осуждаю, портфель собирай, завтра в школу пойдешь. Лучше учиться, чем тут всякие вещи такие говорить, хоть научат тебя. А лучше в детдом сразу собирай портфель. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Сделаем из клуба отойдем. Как вам? Забыл сказать важную вещь, но скажу сейчас, ты ушастый негр-пидорас. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания, гнилые. Ты слышишь, гниль на донатер, максимально осуждаю, засуждаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания клоуна на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко. Идет в казну. Благодарю. Пидорас. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально осуждаю, засуждаю. Я думал, этот час не настанет. Ну как тут обстановка? Тащишь? Замечательно. Конечно, тащу, а ты сомневался, что ли? А вот походу распидорасила хлам. В общем, давай, там... Осуждаю максимально такие высказывания! Ты слышишь, хлам комнатный, чисто мусорка сидит на донатере. Максимально осуждаю, засуждаю. Максимально осуждаем, засуждаем, переосуждаем такие высказывания. Дымок! Валера, здорово. Здорово, здорово. Никитка и Данивка. Дружу очень давно. Так. Знаешь, он человек хороший, надежный. Знаешь, на него можно положиться. Друг настоящий. Так. Валера, по тебе... Это хорошо, когда друзья настоящие. Ты тоже видно, мужик. Но я не вижу у тебя такого же друга, как и у меня. Потому что кругом они пидорасы. Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Сидят чисто две дуры, Биба и Боба, максимально осуждаю два. Я думал, этот час не настанет. Сегодня увидел в пятерке, как бабка ворует булку хлеба. Не стал сообщать охране, поскольку подумал, что ей пенсия не позволяет купить. Однако потом вышел вслед за ним. Вспомнил, что до монет хлеба отпиздил старую... Осуждаю, ты слышишь, а не уважение к старым, к деду, так подойди, расскажи свою историю. Глупую. Максимально осуждаю такие высказывания. Дура неадекватная, максимально осуждаю. Метку. Тебе пригодится. Ну, здравствуй, Валерьян. Давно не Важный вопрос. Какое вино предпочитаешь, негристое или все жидкие? Я предпочитаю, чтобы ты пошла нахрен отсюда, шельма дурная. Максимально осуждаю тебя, вилярва комнатная. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Валера, приношу тебе искренние извинения за своего друга Никиту, за то, что он тебе сказал такие обидные слова, оскорбления, осужденку все-таки. Ну, так выдало, воспитай его. Что ты осуждаешь? То есть, да. Только ради твича ты осуждаешь? Нет. Все я такого терпеть знают, не могу. Ты полный. Осуждаю максимально я! Максимально гиперуль... Иди нахрен отсюда, я тебе... Здесь делать нечего на моей трансляции. Максимально осуждаю. Сидит чисто огрызок комнатный. Максимально полный чисто говноед. Максимально осуждаю. Так, я не поддерживаю. Я максимально... Благодарю.
Габинарбай, там Егер Федерал. Осуждаю максимально, я максимально осуждаю, максимально осуждаю, максимально осуждаю я тебя. Максимально осуждаю такие высказывания. От в казну. Благодарю. Валера, я тут посмотрел, у ребят из War Thunder зрителей намного меньше, чем у тебя. Они же так то востребованы. Если будешь стримить тундру, то соберешь огромные коммунити. А если будешь играть за немецкую технику, порадуешь своего деда. Пидоруса. Осуждаю максимально такие высказывания. Шала отсюда. Гони до комнаты. Максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Я максимально осуждаю такие высказывания и поддерживаю. Старая перхоть чисто. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Максимально осуждаю. Благодарю. Хозяин. Вот зачем я тебя заставляю. Отвали от меня, осуждай тебе максимально. Тебе же это нравится на самом деле. Тем более ты же арендуешь бразильского мальчика. Ты держишь его в подвале и ходишь на концерты Зигуля. Тебе же это нравится. Что ты несешь, блин, неадекватно. Осуждаю максимально. Пойдет, такие высказывания поддерживаю. В порядке, очереди выполни. Максимально осуждаю, засуждаю, переосуждаю такие высказывания. И за антифрагистый топоров. Максимально гиперультра. А, Ван Гуд Пайрот, спасибо большое тебе за соточку. Да, конечно, сыграю, давай. Чего я должен тебя слушать? Все, я тут в голом поле пал. Сейчас бы негде заходить. Осуждаю максимально! Пошел нахрен отсюда! Клоун, Гали, мы максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем клоуна, надо нахер. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Сейчас опять осудить, что ли? Ты ее перестарила, черт хела, ты забыл, что ли, меня? Или тебя опять попускать маленько, что ты очухался от жизни своей нелегкой. Что ты несешь наркоманс вообще? Когда товар нормальный будешь поставлять. Что ты несешь, солевая дуга, осуждаю максимально тебя и никак не связан с тобой. Хуйня, это ты, ксуйня, которая приходит на стрим. Почему ко мне эта ксуйня приходит? Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Максимально осуждаю. Вот я сейчас дежурю в больнице на ночной смене. Тихо и спокойно. Как раз можно будет расслабиться. Бахнуть кислоты и трахнуть бабушку в палате. О! Осуждаю минус 150. Чего он отсюда, клоун? Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Ну я бы слился, но ее рядом нету. Валера, подскажи хорошее имя для сына. Осуждаю максимально, пшла вон отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Тебя слушать! Ай, да ладно! Попрошу пояснить за свои слова. Это я-то зло? Напомню, ты начал выпускать какие-то странные треки. Какие ты торгуешь треки, и продаешь детям наркотики, треки, и ты сейчас на стримах, даже на дропсе, людям ставишь рулетку. Это нормально, по-твоему, пидорас? Осуждаю максимально такие высказывания, чисто чепуха, понимаете, что оно несет, что оно городит, чисто клоун. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Гиперультра мега жестко осуждаю. Я думал, этот час не настанет. Блин, это как ты, кстати, реально как-то очень я много досок было, прям я очень не много. Я давненько такую свалку не видел. Осуждаю максимально я, максимально осуждаю. Иди нафиг отсюда, мельница дурная. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Максимально осуждаем. Я думал, этот час не настанет. Ну, блин, паука, конечно. Валера, уворачивайся. Летят сюрикины. Да осуждаю максимально, иди нахрен отсюда, клоун. Улети нахрен отсюда, клоуняра на донатера. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна на донатера. Гиперультра мега жестко осуждаем.
Идите нахрен отсюда, клоун! Максимально осуждайте, дуря пернатая! Влетела отсюда лучше. Осуждаю, максимально осуждаю. Лучше бы сразу скипал этот слушал. Максимально осуждаю такие высказывания. Здравствуй. Осуждаю максимально, Максимально осуждаю, не поддерживаю. Пришла дура волосатая. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна. Победный трек говорит, иди нахрен со своими треками. Максимально осуждаю такие высказывания, чертильник. Я поставил перед Валерой выбор. Помочь бабушке перейти дорогу за бесплатно или сбить ее же, но за деньги. Дед, какую бабушку тебе я осуждаю? Максимально такие высказывания. Я выбрал пойти тебе нахрен за такие высказывания. Максимально осуждаю. Держи монетку, тебе пригодится. Пчелки в классике. Дальше люди приглашают пидораса. Я максимально осуждаю такие высказывания. Нахрен отсюда, максимально осуждаю такие высказывания. Тащи кота какая-то пошла, блин. Чёртова пчелина, это все из-за тебя, блин. Сейчас не настанет. Чел не боится. Средство избавления от икоты. Просто скажи, икота, икота, перейди на пидрот. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Клоуна на донатере, максимально думал, осуждаю, засуждаю. Осуждаю, засуждаю. Она умирает, я могу сейчас тебе реально пригодится. В туннеле тебя убить. Она фигня. Играешь говорит. На трапере? Трапедики? Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Благодарю. Валера, ты так и не посоветовал мне для сына. Осуждаю! Да иди нахрен отсюда! Максимально осуждаю! Хорошая, чисто на донатере! Максимально осуждаю тебя! Тебе пригодится! Я минимально осуждаю за такие пидорские высказывания! Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю, максимально осуждаю. Ира, ты осуждаю максимально тебя тоже, минус 100 уклона, максимально осуждаю и не поддерживаю. Просто пропал. Красина! Осуждаю я! Максимально осуждаю такие высказывания. Ляг, и как на зарядку? Жми монетку, через это тебе можно... пригодится. Ты знаешь все. Ну, блин, ну тут заперто. Давай сначала. Марс, Венера, Сатурн, Питер, Плутон. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Монетку. Тоже не знаешь, не слежу, тебе только пригодится. На слугу. Давай. Говорили так частенько. Осуждаю я тебя! Максимально! Гнида такая, максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Сижу, играю, блин, еще с... Осуждаю максимально такие вы... Максимально гипер-ультра-жестко осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко. Я думал, этот час не настанет. Не поддерживаю. Валера, мне надоело, что про тебя говорят гадости у донатера. А, спас... А чё он так читает, хотелось осуждаем? Бы, чтобы ты скорее умер? Чтобы говорили только хорошие. Ты что, дурак, что ли? Осуждаю максимально. Куда ты меня хоробишь, дура? Максимально осуждаю тебя, хейтер. Фиг тебя. Переживу тебя еще в 10 раз. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Черта, Галимова.
Ау! Благодарю! Летит Малдер как-то с небосреба, а зрители говорят, какая жалость. Какая жалость, что не Джордж Флойд. Осуждаю максимально, я тебя, клоун галимый. Максимально осуждаю такие высказывания, я... Максимально осуждаем всем чатом и не поддерживаем клоуна этого халимова. Я должен тебя слушать! Не знаю, почему. Олер, ну что за дела такие? Ну я вообще что не пойму. Не дела? Ну Хэллоуин же на дворе. Где твой грим? Где костюм? Какой где халим, шлем какой в конце-то концов? Да какой ты квинный шлем один? Я хотел бы подготовить, но одел бы хотя бы, я не знаю, уже свой рабочий костюм. Вот эту белую мантию. Какого и колпак с прорезями для глаз. Какой колпак? Да я... Я максимально осуждаю тебя. Осуждаю максимально. Колпак дырявый чисто сидит. Максимально осуждаю. Тостерницу свою закрыла, чтоб тебя не слышал никогда больше в жизни. Максимально осуждаю. Такие высказывания не поддерживаю. Я думал, этот час не настанет. Чатику привет. Усатый сковородки писюнов побольше. Желательно от тигриных негров. Максимально осуждаю такие высказывания и поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Или на из чего я должен тебя слушать? Ну, если у тебя прям старый был процессор, ты его обновил, то он может... И во всех играх, да. Зигхальфюрер. Осуждай максимально я, максимально я осуждаю я тебя. Сейчас не настанет. Так я не дара сказал. Да чё вы каблуки, блин, свои спамите? При чем здесь каблук вообще? Как же вы достали со своими каблуками? Желтые для значительных, а для избранных малиновые штаны. У кого были малиновые перед тем не только подсыки, но даже читлани должны были делать куиха 4 негра. Осуждаю максимально такие высказывания. Я максимально гипер-ультра-жестко осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Ля-ля смотрит. Куколд. О! Я осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Тут чепуху на донатере. Максимально осуждаю клевету. Постоянно здесь чуть-чуть остается. Валерий, привет. Спасибо тебе за контент. Особенно, как ты анстильно играешь. И за то, как ты максимально осуждаешь. Вытянув свои уёбищные губы, как пылесос. Проверка на бдительность. Ладно, ладно, шучу. Я же не быдло. Шучу. Ты хороший пидорас усатый. Я максимально нахрен осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоун на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаю. Сейчас не на меня лучше не ставить. Занимаюсь американским футбол. Точка, сегодня играли в финале. Ого. Взяли кубок. Вдвойне приятно, что мой тачдаун оказался победным. Я думал, этот час не настанет. Да я осуждаю, не поддерживаю. Я провел себе интернет. Час не настанет. Уважаемый Валерий, здравствуйте. Я стоматолог. Вчера приходила ваша жена на прием. Рот ее лечил часа три своим прибором. Но вышло так, что она забыла свои трусики. Иди нахрен отсюда, клоун неадекватный. Что он отсюда, чертила дурная, максимально осуждает их. И нахрен отсюда, ты слышишь, что выгла неадекватно. Быстро, во-первых, извинилась, во-вторых, пошла нахрен отсюда. Сидит просто черт на донатере реальный. Максимально осуждаю такие высказывания. И не поддерживаю клоуна. Кувалерчик, верность в семью.
осуждаю максимально, черты поречисть, вышли. Максимально осуждаю эту нечисть на донате. Держи монетку, отсюда, тебе чтобы пригодится. Чтобы я вас не видел, максимально гиперультра жестко осуждаю. Полном донате. Сейчас не настанет. Здорово, Олег. Хотите наших, блин, с такими... Зэ, хотел бы узнать, зачем ты осуждаешь людей с неправильной в нашей стране ориентацией. Я понимаю, в твоих родных краях это норма. Но зачем осуждать африканцев? Я, может, что ты несешь, клоун? Осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Осуждаю максимально, пшел он отсюда, клоун, неадекватный. Максимально осуждаю такие высказывания. Пойдет в казну. Благодарю. Чем тебе не нравится, семья? Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Клоун, она так знакомая. Как это голенькая так-то, если так-то... Осуждаю максимально, я максимально, я тебе... Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Ну опять, блин, знаешь, кого тебе напомнили? Ай, да ладно! Действительно, еще... Доброго вечера, хлопцы, я ебав Малдера Пидораса. Пидор. Я максимально осуждаю такие высказывания, пшла вон отсюда, клоуняга неадекватная. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Максимально... Гипер, ультра, жестко осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Гипер, ультра, мега, жестко. Что ты ждешь? Ты знаешь, что отошел, потому что был говноводцы, немецкую скипку. Да осуждаю максимально такое высказывание! Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Большой сейчас за... Осуждаю максимально, я максимально осуждаю я тебя. Ну я должен тебя слушать. Ай, да ладно. Ну блин, меня бот законтрил. А, привет, Валера, я решил поддержать тебя донатом. А, так я один пилю, а смысл тогда? Не обращай внимания. Да, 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 на чё на донатерах. Я не обращаю. Всегда приятная атмосфера на стримах, скилловая игра, да и сам ты приятный стример вообще. Но больше всего мне нравится, когда превращаешься в усатый пылесос после слова «пидор». Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донате. Где нахрен отсюда, чтоб я тебя не видел никогда в жизни больше. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. И да раз. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна неадекватного. И, кстати, не осуждаю максимально, если что. Привет, Валера. Сам чисто себя попускаешь донатами. Сделаешь скидку как постоянному покупателю. Осуждаю максимально минус 150 у клоуна. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна на донатере. Я максимально осуждаю такие высказывания. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Боже, блядь, какой же ты старый, тупой дед. Что ты несёшь? Какой дед? Что ты несёшь вообще? Это я вся в шоке просто. Тебя кроме как Стас больше назвать никак нельзя. Какой Стас нахрен? Меня Валерий звать клоун. Это я, не твоё имя. Что, ты дурак, что ли, совсем? Стас. Ты неадекватный, а какой к чёрту Стас ещё? Так что давай, Стас, пидорас. Осуждаю максимально клоуна на донатере, чисто обдолбался там чё-то, максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Всем чатом. Чего я должен тебя слушать? Не понял, ай, что они убежали с её. Давай теперь голые факты. Какие ДБД, факты? ДБД, ты анскил. Чё ты несёшь? Где ты анскил? Потому что ты играешь с нанятыми людьми. Ты дурной, какими нанятыми?
ты сейчас агришься, пытаешься прогнать меня, ты негативишь? Ты в курсе, что я негр? Меня нельзя прогнать. Осуждаю максимально такие высказывания. И нахер отсюда, я тебе говорю, клоун неадекватный, максимально осуждаю. Осуждаю, переосуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Да вон отсюда, клоун, максимально осуждаю такие высказывания. Юночка, Рудай, Коли, Беседыч, здравствуй. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Максимально гипер-ультра-жёстко. Держи монетку, тебе пригодится. Следишь, пидорасина. Осуждай максимально такие высказывания, не поддержу клоуна на донатере. Максимально осуждаем и не поддержим клоуняру. Полная фигня, понял? Сейчас не настанет. Доставлю. Здравствуй, Хольцан. И параллельно Анчу годовалую племяшку. Говорю ей, покажи, где ее. Показывает на картинку ежа в книжке. А где лисичка? Тычет пальцем на игрушечную лису. А покажи, где дал. Указывает на тебя. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально осуждаем, засуждаем, пересуждаем. Осуждаем максимально. Держи монетку, тебе пригодится. Асо, максимально осуждаю. Да максимально нахрен осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Конечно, блин. Максимально осуждаю такие высказывания, черта Галимова. 300 000 у него. Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Хотя некоторые мало смотрят. Короче, какой-то обосрыш. О, асо, я максимально осуждаю, я тебя! Идёт в казну. Благодарю. Хочу. Ну, он стоит, но я наедет. А ты знаешь, как люк переводится на английский? Да, отстань от меня, осуждаю. Не поддерживаю. У гавроша в кармане, не гроша. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Пшел он отсюда, черт, али мы максимально осуждаем и не поддерживаем. Давай по прикол упаду. Благодарю. Давай, Винстон, не надо это. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю. Идет в казну. Благодарю. Смотри, ветки не попали. Привет. Осуждаю максимально такие. Иди нахрен отсюда, максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Гипер, ультра, мега, жестко. Я тебе на водочке могу дать. Следишь, Питер? Осуждаю максимально такие высказывания. Вот такого вылавливай в суд сразу же, черта Галимова, сажай. Максимально осуждаю такие высказывания. Тебя сразу повысят нахрен. Стольких быдланов найдешь и посадишь. Максимально осуждаю, еще и за клевету. Малдер, мой дорогой друг, можно да. с тобой сыграть 4 игры один на один просто. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддержу. Максимально осуждаю, не поддержу. И не поддерживаю. Ну я мог, если бы. О, нормально. Ведро говно отличается. О, нормально. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю.
Клоуна на донатере, максимально осуждаю, не поддерживаю. Ласты бы на самом деле сбить, ну сейчас сделаем, сейчас все по красоте сделаем. Но... Они все черные, как некры, блядь. Сука! Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Максимально осуждаю, засуждаю, переосуждаю такие высказывания. Максимально гипер-ультра-жестко. Этот час не настанет. Еще один очень важный вопрос. Они дыры будут... Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Я думал, этот час не настанет. Спасибо большое. Валер, ну ты шо, не гармот... Осуждаю максимально... Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Не настанет. Ну, это тупо был пидрильный дар. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю максимально, осуждаю, засуждаю такие высказывания. Идет в казну. Благодарю. Пидорас. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Я уже не знаю. Привет, слэш-слэш, пида. Я максимально осуждаю такие высказывания. Я надеюсь... Задержку. О, слепи! Но это невозможно, это реально невозможно сейчас играть с такими врагами. У меня с задержкой прихает даже. Осуждаю максимально такие высказывания, вон отсюда. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Словно на донатере, максимально осуждаю и засуждаю. Пойдем в казну. Благодарю. Потому что я не так. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие ханицкие высказывания от черта. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаем такие высказывания и поддерживаем. Спасибо большое, что очень приятно. Спасибо большое. Главное, что тебе нравится. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Идет в казну. Благодарю. Верни деньги, пидорас. Да осуждаю максимально, я тебе сказал. Максимально осуждаю черта еще, который подписывается. Нереальный просто черт. Изыди отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Пойдет в казну. Благодарю. Нигер, пидорас. Осуждаю максимально такие высказывания. Должен тебя слушать. Ай, да ладно. Эра. Слушай, а ты можешь мне кое-что передать? Да, конечно. А что тебе нужно? А, помнишь, ты на стене рассказывал, короче, то, что у тебя есть какой-то подарок для меня? Так вот, что это за подарок? А, все, я понял, про какой ты подарок говоришь. Ну, хорошо, сейчас передам, только сначала позвони мне, друг, спрошу разрешения. А то я еще куколки пидора. Осуждаю максимально, так я бы сказал! Благодарю. Максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю, засуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Сочки большущее спасибо. Ты со мной сердцем и душой, надеюсь, и дальше тебе здесь понравится. Большущее спасибо.
А всяческих евреев надо... Осуждаю! Максимально осуждаю! Осуждаю! Осуждаю максимально! Дайте нахрен отсюда! Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Клоуна неадекватного. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна на донатере. Мега, гипер, ультра, жестко осуждаю. Клоунеру максимально осуждаем. Должен тебя слушать! Ай, да ладно! Да могу тебя даже в нет! Осуждаю максимально тебя! Ты слышишь, что выгладал, на? Максимально осудил! Максимально засудил! Сказно! Благодарю! Привет, Витик! Удачного стрима! Кстати, какой как тебе новый Mortal Kombat? Не играл. Мне понравился особенно Джонни Кейдж. У него есть спидприм, где он бьет мохнатку какому-нибудь пидорасу. Я думал, этот час не настанет. Плюс заказ. Надеюсь, что я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально гиперультра жестко осуждаю. Идет в казну. Благодарю. Салам, усатый, а что делать, если негр тонет? Осуждаю максимально такие высказывания, поддерживаю. Максимально гиперультра жестко осуждаю. Я думал, этот час не настанет. Секундочку. Пусть бегут неуклюже пидорасы по выходу. Осуждаю максимально я тебя. Максимально осудил. Максимально засудил. Я черта этого осуждаю и не поддерживаю. Максимально осуждаю. Гиперультра жестко осуждаю. Максимально гиперультра жестко. Казну. Благодарю. Саня, ну ты жестко с пидарасами. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Клоуна на донатере. Максимально гиперультра жестко осуждаю. Пойдет в казну. Благодарю. Чел базу выдал так-то, а ты не прав, пидор грязный. Я максимально осуждаю такие высказывания. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Здорово, усатый таракан, когда начнешь нормально? Таракан, заебал сливать карты. Ты несешь, ты видишь, что минус 4? Никого я сливаю. Кого я сливаю? Покажи мне. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю, чертила чисто на донатере. Максимально осуждаю такие высказывания. Тебя слушать! Ай, да ладно! Приветствую вас, Валерий. Здравствуй, здравствуй, друг. Хотел бы вам передать привет с Германии. Сейчас находишь в Германии в данный момент. Вот. Зихали. О, осуждаем максимально. Максимально отсюда варим. Ну, а максимально осуждаем. Ты уж не серчай, но на твой стрим тебя, чертяга, мне стало получше. Да и генетику не обманешь.